В экспоцентре Винницкой торгово-промышленной палаты продолжается весенний сезон выставок. И, как всегда, самая популярная тематика – это выставки для садоводов, для фермеров. Сегодня у нас в экспоцентре проходит выставка «Весенний сад», на которой представлены саженцы, семена, картошка, средства защиты растений, удобрения, инвентарь. И много и все что нужно для ведения садоводческого хозяйства, сельского хозяйства. Выставки пользуются, как всегда, большим успехом. Приехали к нам более 70 организаций и частных предпринимателей с многих районов Украины. К сожалению, отсутствует Крым, но это место у нас не пустует. И мы надеемся, что другие регионы восполнят этот пробел, и оно так сейчас случилось. Эта выставка не последняя по такой тематике. Через две недели у нас состоится выставка «Цветущий сад», которая закончит сезон садоводческих выставок. Ну и с 8 апреля очень популярная, очень э, интересная выставка – это пасхальная ярмарка, на которой можно будет приобрести и продукты питания, и подарки к празднику, и товар легкой промышленности, в общем, на любой вкус для всех наших посетителей. Приглашаю вас на выставки в экспоцентр Винницкой торгово-промышленной палаты. З 18 по 21 березня відвідайте міжрегіональну спеціалізовану виставку Весняний сад, де будуть представлені саджанці плодових та ягідних культур, насіння картоплі, овочів та квітів, кімнатні та декоративні рослини, засоби захисту рослин та боротьби зі шкідниками та багато іншого. Відвідайте виставку, яка відбудеться з 18 по 21 березня.

はょっと前にね、たぶんたん。 серьезно ли так бывает вам что будет